заснуть и знать, что не проснусь. Мне бы уснуть и знать, что не проснусь. На часов 15 или 20. И во сне без суеты пройдусь по Караганде. А мне 17. От вокзала сотня лишь шагов на проспект, еще годами детский, где нет пробок и впритык домов, тот, который был для всех советский. Строилась гармошка, и тогда мне казалось, это стройка века. Бибикуль был полон, как всегда, и не хмурился от цифр чека. И на 45-м у бабуль семечек горящих за двадцатчик, а жжет карман тогда в газетную куль и еще щепотку, мол, на сдачу. В родине кино, на задний ряд уж распроданы давно билеты. Целоваться можно втихаря и курить, пригнувшись, сигареты. ЦУМ не лез к дороге напролом, и фонтан всем охлаждал чуть лето, и дышал всей грудью каждый дом, и в киоске свежие газеты. В парке газировки автомат и один стакан на всех граненый. В первый майский день все на парад, где несли республик всех знамена. До бульвара я дойду пешком, не спеша, направо по аллее, рядом с бочкой кваса, с шашлыком. Мужики друг другу уши греют. У диетки запах вкусных мант, чебурек за 8 лишь копеек, и у первой школы снежный бант, словно парус, празднично белеет. Слева от театра длинный дом, пункт переговорный, всем знакомый, где нас долгожданнейшим звонком оператор связывала с домом. В авиаагентстве тишь указ, города разбросаны на карте. Чаще поезда все ждали нас, общие вагоны да плацкарты. И на Гоголя родной матфак, где знаком был каждый закуточек, где во взрослой жизни первый шаг был как морзе из тире и точек. Где любовь, как бурная река, с кем-то на века, а с кем-то прихоть, и где жизнь пока еще легка, и не хочется вокруг, чтоб тихо. Я проснусь. Какой короткий сон. Или жизнь космические будни? В этот город каждый был влюблен. Кто уехал, вряд ли уж забудет. Мне бы уснуть и знать, что не проснусь. На часов 15 или 20. И во сне без суеты пройдусь по Караганде, а мне 17.